Всем привет! Собрались на рыбалку. Машина домита битком. Удочки, палатки, все готово. Так что едем. Купил тент-шатер от Вентура. Royal House называется. Новая модель. Пропитка 3000 миллиметров. Вес 13 килограмм. Габарит у него 3,5 на 3,5. Высота 2 метра. Так. Сейчас соберем и покажу в сборе. Так, вот поставили шатер. Вот она так выглядит. Тяжки. В 4 стороны москитка. Тут тоже москитка. Вот. Вот внутрь так выглядит. Так, будем использовать. Посмотрим, как покажет дальнейшей эксплуатации. Так, начинаем рыбалочку. Сейчас поставим стойки. Опа, раз. Давай. Поставим 10 удилищ, потому что у нас охота идет на сазана. Сегодня безветренно, погода хорошая. Первый заброс. И ставим колокольчик. Все, готово. Итак, все, забросились. Поставили 10 удилищ. Закормили как следует. Все. Будем ждать поклевки. Сейчас перекусим немножко. Вот такие вот дела. Так, все готово тут у нас. Всем приятного аппетита. Итак, была одна поклевка, мощная поклевка была, но не успел. Ладно, будем надеяться. Время только 12. Мы с ночевой. Так что время еще есть. Шална мага. Да, собой как yes. Тека.
поклевка. Осторожно. Виталь. О, молодец. Подожди. О, вот и первый сазанчик. Нормально. О, красавица. О. Вот красавица. Была поклевка. Один сазан есть. Так, перезаброс. О. Так, добываем дрова. Потом будем готовить какой-нибудь суп. Так. Опа. Вот столько дров заготовили. Думаю, нам хватит для супа и ночью, чтобы разжечь. Хорошо. Маш. О. А, вот и второй сазанчик. О, молодец. А. Вот и второй. Такой же примерно. Давай-ка. О, первый сазан. Савалеевки. Молодец. Давай-ка. Так, делаем перезаброс. Пока поклевок нет. Так, сделал полный перезаброс. Ждем поклевки. Сейчас будем готовить суп. Смотрим. Есть. Састава ветрыш. О, есть. Фу, есть. Все, третий. Это чуть побольше. Фух. Итак, попался еще один сазанчик на кукурузу. Так, сейчас делаем перезаброс и будем готовить супец. Сазан небольшой, примерно килограмм, наверное. Уже 3 сазана. Еще не вечер, может что-то еще будет. Так, поставили палатку. Сейчас будем готовить суп. Итак, для супа нам понадобится лучок, морковка, помидор,
сезонный перец, картошка и мясо. Так, разделываем мясо. Так, мясо готово. Сейчас перец. На этом. Опа, есть. Фух. Вот и четвертый. Все, давай. Неси трофей. Все, вот четвертый попался. Так, взял на тоже на кукурузу. Так, уже 4 рыбы. Так, делаем перезаброс. И начинаем. И продолжаем готовку. Сейчас у нас помидорчик. Так, соль. И мясо. Так, поперчим немножко. Так, суп у нас готов. О, просто шедевр. Да. Давайте несите. Да. Так, все готово. Всем приятного аппетита. Итак, поужинали. Пока поклёва нет. Вечереет потихоньку. Так, потом разведем огонь. Попозже перезабросимся. И будем ждать ночь. Может, ночью поклевки будут. Или утром. Пока что у нас 4 сазана. Они тут пока что. О, вот там они плавают. Так, пока клёва нет. Будем готовить шашлык.
Так, шашлыки набили. Сейчас будем готовить. Итак, все готово. Так, все, идем к столу. Давай, поехали. Так, поели. Все вкусно. Так, на ночь шатер закроем все. От росы. Так, сейчас делаем перезаброс на ночь. Хорошенько закормим. И все, до утра не трогаем. Если будет поклевка, то будет. Если не будет, не будет. Вот такие вот дела. Так, делаем перезаброс. Сделал полный перезаброс. Пока рыбы нет. Итак, наступила ночь. Вот у нас костер горит тут. Вот, пожалуйста, фильм. Смотрим. Вот так должна быть рыбалка. Настоящая рыбалка. Так, ночная поклевка. О, молодец. Фух, есть пятая рыба. Есть. Фух. Всем доброй ночи. Попался два сазанчика. Вот такого размера. Вываживание не смог снять. Камера в палатке была. Два сазана взял. Так, всем доброе утро. Так, только что поймали еще одну рыбу. Кило 200, наверное.
И ночью тоже 2 рыбы получилось у нас, 2 поклевки. И 2 схода. Общий у нас 8 рыб в данный момент. По мне это отлично. Время 4 утра. Сейчас поставим варить кофе. Вот так вот. Да, делаем перезаброс. Так, все готово. Так, всем приятного чаепития. Опа. Есть очередной 9-й сазанчик. Так, это маленький слишком. Таких отпускаем. Давай. За борт. О, еще маленький. Давай, отпусти этого. Давай. Так, все, собрались. Сейчас покажем вам рыбу и домой. Так, вот вся рыба, 8 штук. И их заберем домой. Так, давай их отпускаем. Слишком маленький. Так, давай.